На канале сегодня мы будем снимать слаймы. вот такие слаймы. И вы на канале Расима. И вы на канале Расима и моя сестра Алина. Мы будем снимать слаймы. А я сделал свой самодельный слайм. Краску почему-то выбрал розовый, потому что у нас нету другой краски. Вот такой слайм. И красный у меня есть. Да, красный. Покажи свой слайм красный. И потом у нас будет сетка слайм. Слайм в сетке. Нет, завтра. Да, завтра она будет разыгрывать слайм в сетке в своем канале. Так что ставьте лайки. У нее вот такой слайм. А я самодельно сделал. Ставьте лайки, если вам нравится. Блеск. Ссылку. Итак, привет! Не, мы уже познакомились. Итак, у нас будет сегодня челлендж. Кто проиграет с камень, ножницы, бумага, он должен съесть. Слайм. Ну ладно, съедим. Давай. На счет 3. Раз, два. Камень, ножницы, бумага и стакана лимонада. Раз, два, три. Ай, я должен. Есть. Сейчас я пробую. Фу, гадость! Как сильно! Давай. Ну все, ребята, я съел слайм. А теперь давай снова. Ладно, теперь опять камень, ножницы, бумага. Опять Камень, ножницы, бумага. Раз, два, три. Давай упадем. Ай! Если есть слайм. Ладно, я опять буду есть слайм. О, нет. О, гадость, не буду вам показать это. О, нет. Все, дети, все. Давай, еще раз. Я съел слайм. Ужас какой, я съел слайм. Давай. Хватит. Ну все, я съел слайм. Еще раз. Камень, ножницы, бумага, стакана, лимонада. Раз, два, три. Не камень, ножницы, бумага, стакана, лимонада. Раз, два, три. О, она съест слайм. Не, ты должна откусить. Не, пожалуйста. Ладно, съешь. А, ужас! Она съест слайм. Ладно, еще. А это что такое? Давай. Фу, убери. Ее. Еще раз. Все. Ладно, давайте еще раз. Камень, ножницы, бумага, стакана, раз, два, три. О, нет. Ага, да. Ты должна еще раз съесть. Съешь слайм, съешь. Ужас, она съела слайм. Фу. Ужас. Давайте еще. Она съела слайм. Камень, ножницы, бумага и стакана лимонада. Раз, два, три. Колодец. Снимайте меня. Ну, как